Небольшой ответ на вопрос, где искать давление масла в двигателе за МЗ-4659. В первую очередь проверяйте масляный фильтр, нормальная вязкость ли у вас масла, нормальные обороты двигателя у вас должны быть, нормальная рабочая температура без перегрева. Если нет, постель ГБЦ, либо распредвалы, либо постели ушатанные. Потом промвал двигателя, вот этот, втулки разбитые. Ну, либо уже коленвалу, да, либо самому мотору уже пиздец. Так что выкидывайте, выберите новый. Либо бэушный, но рабочий, с маленьким пробегом заводской. Либо просто это делайте и ездите.